Кашель, бронхи пред. Сила рослин с доведеною эффективностью. Трамп и Зеленский уничтожат Путина в пятницу. Песков шокирован встречей в США. Президент Мадагаскара нарисовал будущее для бункерного. Главные новости дня расскажем и покажем здесь и сейчас. Это программа «20 минут». Я Ирина Услова. И опять не с Путиным. Американский лидер Дональд Трамп подтвердил встречу с лидером украинским Владимиром Зеленским. И говорить будут, конечно, не о том, как они провели лето. Во время общения с прессой на борту самолета Air Force One Трампа спросили, будет ли он принимать Зеленского в Белом доме в эту пятницу. И он ответил утвердительно. Я думаю, что да, да. И издание Axios говорит со ссылкой на сразу два источника о том, что Трамп и Зеленский обсудят именно их томогавки для Украины в Белом доме в пятницу. Президенты будут размышлять, какой именно оружие следует передать Украине. В частности, должны ли США поставить Украине переломные по своему значению дальнобойные ракеты «Тамагавк». Примечательно, что на этой неделе на выставке USA 2025 компания Oshkosh Defense представила потенциальную наземную платформу для запуска крылатых ракет «Тамагавк». Ранее запуски ракет, как правило, осуществлялись из вертикальных пусковых установок МК-41 ВЛС на крейсерах и эсминцах. Также «Тамагавк» может запускаться с подводных лодок, как через торпедные аппараты, ракета в капсуле выбрасывается водяным импульсом, затем зажигается ускоритель. Так и из вертикальных шахт, установленных на некоторых субмаринах, в частности, переоборудованных типа Охио. Что касается наземных и контейнерных пусковых установок для Тамагав, то в последние годы именно компания ошкош Defense проводила экспериментальные испытания запусков из наземной версии МК-41 и с мобильных пусковых проектов типа Тифона. Это позволяет осуществлять запуск Тамагав с сухопутных платформ, что открывает новые горизонты для Украины с Россией в случае принятия решения Трампа. Помните, когда Вещи Дима Медведев иронизировал? Но ну, вы знаете, как это бывает, подводная лодка всплыла в степях Украины. Так вот, Дима, скоро для тебя такое всплытие станет точно отрицательным. В Москве же испуганные томогавками в то же время никак не могут понять, что их окна, форточки, двери возможности – все это давно прихлопнуто, а все шансы безвозвратно упущены. Кремль посмотрит на результаты встречи Трампа и Зеленского в Вашингтоне. Пораскинул мозгами рот на Дима Песков, а возможность передачи томагавков, который ранее Песков назвал серьезным оружием, сегодня уже называют газетным сообщением. Также в Кремле очень ждут стила Витков, дабы сосредоточиться на урегулировании украинского конфликта. Курим и всем нас в мире Песков назвал Виткова эффективным. Давайте дождемся, посмотрим заявления, послушаем, проанализируем их. Вот пока это газетное сообщение, но знаем, что да, действительно сам президент э, подтвердил, подтвердил, что такая встреча с Зеленским состоится в Вашингтоне. Посмотрим на ее результаты. Ну, безусловно, мы приветствуем такие намерения, мы приветствуем подтверждение политической воли на то, чтобы всемирно способствовать поискам путей мирного урегулирования. Мы уже хорошо знакомы с господином Вытковым, он доказал свою эффективность сейчас на Ближнем Востоке и надеемся, что его таланты и дальше будут способствовать работе на уже на этом, на украинском направлении. Российская сторона сохраняет свою открытость, готовность к мирному диалогу. И надеемся, что, безусловно, влияние Соединенных Штатов, дипломатическое мастерство посланцев президента Трампа поможет сподвигнуть украинскую сторону к большей активности и к большей готовности к мирному процессу. При этом Песков повторил извечную мантру Кремля, что Россия за неимением альтернатив продолжает СВО, но готова к урегулированию. Именно украинские ракетные разработки и масштабирование дальнобойного оружия и стали пусковым крючком для потенциальной передачи нам ракета «Магавк», в который раз высоко оценивает мощь отечественного ВПК и его влияние на решимость союзников политехнолог Тарас Загородний. Украинская ракетная программа действительно добивается успехов. Простое рассуждение. Давайте им что-то дадим, пока они еще сами полностью этого не сделали. Я считаю, что это главный драйвер. Недавно в одном российском телеграм-канале выкатили список того, что по их мнению есть в Украине. Например, по украинскому вооружению они насчитали около 20 ракет ГРОМ, кажется, 20 длинных Нептунов. То есть наша ракетная программа движется вперед. Американцы очень нервничают, потому что боятся, что украинцы сейчас начнут массово производить такие ракеты и этот процесс уже вряд ли остановить. Мы помним фокусы со снабжением оружием, когда нас заставляли сокращать запасы и арсеналы, в результате чего оставляли фактически беззащитными. И их тревожит масштабирование этих технологий в Европе. Смотрим, Дания активно инвестирует в фламинго и многое другое. Может выясниться, что Европе вовсе не понадобится томагавк по той цене, потому что украинцы сделают их гораздо дешевле. А если это будет масштабироваться, то, как говорится, кнопка безопасности Европы окажется не в Вашингтоне, а где она будет? В Киеве. И именно это сильно напрягает производителей оружия и американцев, потому что европейцы станут более самостоятельными в этих вопросах. Конечно, счастье не в томогавках, а в их количестве. Если США примут решение продать для Украины крылатые ракеты дальнего действия Томагавк, Киев может получить от 20 до 50 единиц такого оружия. По крайней мере, такую калькуляцию представляет издание Financial Times со ссылкой на источники. Директор программы обороны в аналитическом центре Center for a New American Security Стейси Пэттенджон заявила журналистам, что получение украинской стороной именно этого оружия вероятно не окажет решающего влияния на ход агрессии России в Украине. По ее словам, их возможности будут очень ограничены и определенно недостаточными для проведения устойчивых глубоких атак против РФ. В то же время Украина может дополнить эффект атамага дальнобойными ракетами и дронами собственного производства, указал эксперт. США располагают в общей сложности такими 4150 ракетами, сообщил газете экс-сотрудник Пентагона Марк Кансен. Действительно, главное сколько, а как, это на самом деле не такая уж большая проблема, объясняет в нашем эфире военный эксперт Роман Светан. Ну, пусковая установка их есть, их сотни пусковых установок есть, они на кораблях, ну, на подводных лодках, то само собой там, по-моему, МК-43 называется вертикалка. МК-41 на кораблях. Ну, это, это что такое пусковая установка? Это такое 8 на 8 квадрат, можно сказать, в каждой лунке этой находится ракета. МК-41, вот 64 пусковые шахты. Вот снимаете эту пусковую шахту, с нее можно тамагав запускать, с нее можно ракету СМ-3 запускать, некоторые СМ-6 можно запускать. То есть она шахта такая универсальная. То есть это абсолютно не проблема. Это больше раздутая проблема по поводу там, пускачей как таковых. Вопрос в ракетах. То есть есть определенное количество ракет. Несколько тысяч ракет этих есть. По большому счету нам действительно без проблем могут передать несколько десятков ракет, что, естественно, не станет геймченджером. Для того, чтобы получить какой-то геймченджер на, на, на данном этапе, э, такого рода ракет должно быть, ну, даже не сотни, должно быть полторы-две тысячи примерно с полутонными боевыми частями. Тогда это будет действительно геймченджер, который может остановить и экономику российскую, и логистику российскую. То есть, это опять же, не на фронте это все будет, это все будет длиться по тылам. Может, конечно, тамагавки прям кардинально не изменят ход войны, но есть несколько «но». Россияне сделали уже ряд истерических заявлений о тамагавках. Медведев всех пугал грязной бомбой, Песков остановился в шаге от Третьей мировой. Итак, если коротко, что это значит, анализирует политолог Вадим Денисенко. Если мы идем по аналогии со всеми предыдущими событиями, разрешение американцев на определенный тип оружия открывает возможность получения европейских аналогов. В этом конкретном случае речь теоретически может идти о таурусах. Россияне правы, когда говорят, что тамагавки Вряд ли может изменить ход войны на поле боя. Но тамагав, который не сможет останавливать российское ПВО, создают угрозу того, что Украина может как минимум частично остановить экспорт российской нефти. В течение месяца Украина нанесла два удара по портам услуги, Приморска, а также перекачивающим станциям. Это похоже была демонстрация того, что американцы могут снять запрет на удары по этим объектам. Не сняли, а могут снять. При этом в Вашингтоне, похоже, считают, что страх получения Тамагавк может работать сам по себе. В конце концов, Тамагавк это не только и не столько об Украине, сколько предупреждение. Попытайтесь что-то сделать в военном плане со странами НАТО, как минимум получите уничтожение всей инфраструктуры нефтяного экспорта. И повторюсь, россияне знают, что ничего здесь не смогут противопоставить. Я остаюсь на позициях, что Россия не может сейчас вступать в войну со странами НАТО они к этому не готовы, что косвенно показывает комплементарность заявлений Путина по поводу Трампа, на Валдае он семь раз упомянул президента США. Пока история о Томагавк – это часть гибридной войны Штатов против России по принуждению к переговорам. К сожалению, россияне попытаются разыгрывать игру. Мы не нападаем на НАТО, а вы, американцы, пока даете нам, россиянам, возможность воевать в Украине. Поэтому формула переговоры после прекращения огня остается нашей главной целью. С собственным видением касательно использования томагавка Зеленский поделился с Трампом на этих выходных в ходе двух телефонных разговоров. Напомнил украинский гарант во время совместной пресс-конференции с высокой представительницей Евросоюза по иностранным делам и политике безопасности Кай И раскрыл детали не только предыдущих бесед, но и предстоящих встреч, которые он намерен провести во время визита в США в конце этой недели. Зеленский планирует обсудить с президентом Трампом последовательность шагов, которые он хочет предложить. В США украинский президент планирует также провести встречу с военными и энергетическими компаниями США. Также, возможно, будут встречи с сенаторами и конгрессменами. Во время двух разговоров с президентом США обсуждали российские атаки на нашу энергетику, гражданскую инфраструктуру, вопросы ПВО и энергетики. Также детально говорили о новых дальнобойных возможностях Украины. С президентом Трампом обсудили поле боя. Наши взгляды совпадают. У России ничего не выходит. В более широком круге обсуждали уже больше деталей, именно тех вызовов, именно того, что мы хотим и чего ожидаем от США, где мы видим их поддержку. Поделились с Трампом с собственным видением относительно тамогавка. О количестве и возможностях пока говорить рано, поскольку такие вещи не для телефонного разговора. Планы относительно финансирования поставок вооружения, в частности дальнобойного, также имеются и их несколько. Один из вариантов это программа Pearl, через нее мы работаем, работает НАТО. Закупает за свои деньги в Америке оружие разного характера и затем передает нам то, что нам нужно. Второй через Мегадил. Это большая история, но до нее еще нужно дойти. Также речь идет и о замороженных российских активах. Подход к Трампу мы давно уже нашли, но решили закрепить результат перед предстоящими митингами. И точно обратились по адресу к другу и нашему, и Дональда Фредовича. Президент Украины Владимир Зеленский накануне встречи с лидером США Дональдом Трампом провел длительный разговор с президентом Финляндии Александром Стубом. Сейчас, когда война на Ближнем Востоке завершается, важно не потерять импульс распространения мира. Война в Европе также может быть завершена и для этого максимально важно лидерство как Соединенных Штатов, так и других партнеров. Сегодня уже почти час говорили обо всем этом с президентом Финляндии Александром Стубом, рассказал Зеленский он подчеркнул, что координирует позиции с президентом Финляндии. По словам Зеленского, правильные шаги США могут сработать и для прекращения войны России против Украины. У нас есть соответствующее видение, добавил он. Также во время разговора со Стубом поднимались вопросы недавних российских атак по энергетической инфраструктуре Украины и потребности в усилении противовоздушной обороны. Зеленский поблагодарил президента Финляндии за готовность помогать и отметил, что Россия должна быть лишена возможности продолжать войну и террор. И это может стать надежной основой для мира в нашем регионе. Вскоре Туп также сообщил, что провел разговор с президентом Украины Владимиром Зеленским. По его словам, они обсудили ситуацию на фоне продолжающейся агрессии России. Спасибо за обстоятельный разговор. Всегда приятно обмениваться заметками по развитию ситуации в условиях агрессивной войны России. Сейчас ключевым является сосредоточение на краткосрочной военной помощи, долгосрочных гарантиях безопасности и мирном процессе, отметил президент Финляндии. Третью мировую отменяет Дональд Трамп. Мировой, но не войной, а сделкой на Ближнем Востоке. В понедельник, 13 октября, во время саммита в Египте состоялась подписание соглашения о прекращении огня в секторе газа. Свои подписи на документе поставили лидеры Египта, Катара, Турции и США как посредники в урегулировании конфликта. Их роль высоко оценил Трамп в своем вступительном слове. Он также отметил усилия Шармель Шейха по остановке войны в Газе, заявив, что для этого понадобилось от 500 до 3000 лет. У Трампа всегда уникальная арифметика. При этом американский президент выразил уверенность, что подписанное соглашение будет действовать. Всегда говорили, что Третья мировая война начнется на Ближнем Востоке. Этого не произойдет, убежден Дональд. Они всегда говорили, что Третья мировая война начнется на Ближнем Востоке, и этого не произойдет. Это заняло три тысячи лет, чтобы дойти до этого момента. Можете вы в это поверить. И это будет продолжаться и дальше. Это будет сохранено. Его триумф журнал Тайм посвятил новую обложку президенту США за его посредничество в урегулировании войны в секторе газа. И если похвала Трампу может и зашла, то вот фото не очень. Журнал Тайм опубликовал выпуск, на обложку которого, как видим, поместил фотографию Трампа, а также вынес на первую полосу заголовки трех статей по урегулированию войны в газе. Его триумф ⁇ лидер, которого требовал Израиль и как газа исцеляется. Живые израильские заложники, удерживаемые в газе, были освобождены в рамках первого этапа мирного плана Дональда Трампа с освобождением палестинских заключенных. Сделка может стать определяющим достижением всего второго срока Трампа и может ознаменовать стратегический поворотный момент для Ближнего Востока, говорится в посте Time в соцсети X. В ответ Трамп резко раскритиковал редакцию за выбор. Фото. Журнал «Тайм» написал бы мне довольно неплохую статью, но фотография, наверное, худшая за всю историю. Они убрали мои волосы, а потом появилось что-то, что выглядело как корона, плавающая, но чрезвычайно маленькая. Очень странно. Я никогда не любил фотографироваться снизу. И это очень плохая фотография. Ее стоит отозвать. Что они делают и почему? – возмутился президент США отставить эмоции, Донин, давай лучше останавливать войны. Дальше, в частности, российско-украинскую. И победа в Газе важнейшая. Геополитическая победа американского лидера дала Трампу важную подсказку для завершения войны в Украине, считают аналитики Wall Street Journal. Чиновники США и Европы предупреждают, что ни Россия, ни Украина не изменят свою военную стратегию после первоначального успеха Трампа на Ближнем Востоке. Они также добавляют, что долгосрочное соглашение о прочном мире в секторе Газа далеко не гарантировано. Однако остается надежда, что президент США сможет воспользоваться моментом дипломатической победы и извлечь правильные уроки, чтобы возобновить усилия по возвращению лидера России Владимира Путина за стол переговоров. Главный урок Трампа. Если Трамп и может извлечь какой-либо урок из соглашения Израиля и Хамас, применимый к войне в Украине, заявили европейские чиновники, то он сводится к одному слову. Давление. В частности, европейские лидеры заявили, что ужесточение финансовых санкций против России критически важно на данном этапе войны, когда ее экономика находится на грани кризиса, но при этом переходит к полноценной экономике военного времени. Именно давление заставило Хамас сесть за слов переговоров и подобного давления на Россию мы пока не испытывали, заявил бывший посол США в ООН Курт Волкер. Однако Трамп пока не оказывал такого же давления на Путина. Украина и ее союзники в Европе надеются, что ситуация изменится теперь, когда Трамп увидел плоды своего успеха в качестве. Переговорщика на Ближнем Востоке. И по мере того, как его нетерпение в отношении России растет после нескольких месяцев неудачных переговоров, пишет издание. При этом Россия все еще остается значимой военной сверхдержавой. Франц Штефан Гади, венский военный аналитик, заявил, что военная мощь Кремля мол, ограничивает возможности Трампа по уговору России за стол переговоров. Наличие у России ядерного арсенала всегда будет фактором в любой кампании давления. Соединенные Штаты на самом деле не проявляют никакого желания провоцировать какую-либо эскалацию. В то же время, чиновники отмечают, что в связи с растущей зависимостью России от Китая, Пекин может сыграть конструктивную роль в привлечении Путина к любому мирному соглашению, если, конечно, Трамп сможет убедить его пойти навстречу. Если мы дойдем до того момента, когда Китай почувствует, что в его интересах, чтобы Россия прекратила войну, и он сообщит об этом России, это будет иметь большое значение, говорит Волкер. К сожалению, мы пока не готовы к этому. На фоне завершения военного конфликта между Израилем и палестинским террористическим движением Хамас, канцлер Германии Фридрих Мерц приветствовал окончание войны в Газе и также призвал Трампа использовать свое влияние на Путина для завершения войны в Украине, заметила дочь 13 октября 2025 года станет важным днем в истории для этого региона и для всего мира, а мирное соглашение положило конец конфликту, по крайней мере, на сегодня. Мы все надеемся, что в регионе наступит фаза мира хорошего сотрудничества и длительной стабильности. Берлин готов нести свой вклад, прежде всего, предоставляя гуманитарную помощь. Канцлер поблагодарил посредников, в частности, президента США Дональда Трампа, и призвал его использовать влияние на Путина для прекращения войны в Украине. Эта площадка показывает, когда международное сообщество объединено, мир возможен, сказал Мерц подчеркивая необходимость поддержки США для мира в Украине. Лучше Таурусы дай, вот тогда и мир станет возможным. Справедливый мир. Трамп давит на Мерца, не только Тарас Загородний, чтобы тот дал Украине Таурусы. Президент США надеется, что нерешительные европейские союзники последуют его примеру, пишет издание Киевпост со ссылкой на осведомленные источники. Президент США Дональд Трамп приближается к принятию решения о поставках Киеву крылатых ракет АГАВК. И его шаг стратегически рассчитан не только на усиление обороны Украины, но и на то, чтобы поощрить последовать этому примеру нерешительных европейских союзников. Речь идет в частности о Германии и ее ракетах «Таурус». Это давление уже приводит к определенным дипломатическим сдвигам. Один из источников также рассказал изданию, что на фоне усиления действий союзников визит Зеленского в США будет посвящен еще и обсуждению потенциальной роли Украины во внутренней стратегии противоракетной обороны Соединенных Штатов. Эта связь является частью видения Трампа относительно инициативы противоракетной обороны «Золотой купол для Америки», программы, разработанной для модернизации обороны США от всех видов воздушных угроз, включая гиперзвуковые ракеты на фоне растущих угроз со стороны ядерных противников, таких как Россия, Китай, Северная Корея. Источники Киевпост объяснили, что в связи с этим решение по томогавкам касается не только иностранной помощи, но и интеграции военной борьбы Украины в более широкую перспективную американскую стратегию безопасности. Как пояснил президент американского аналитического центра Саратога Фаундейшн Глен Говард, дискуссия по томогавкам является продуманной эскалацией с несколькими целями. В частности, она направлена на то, чтобы помешать России продолжать войну. Я считаю, что Трамп использует свои недавние действия в Газе, чтобы агрессивно возродить кампанию максимального давления на Россию. Вероятно, он даже приглашает президента Зеленского, чтобы публично объявить о передаче крылатых ракет «Тамагавк». Предыдущее заявление Трампа было последним предупреждением для Путина, которым президент США намекал «Я же тебе говорил, но ты решил не стремиться к миру». Если США предоставят Украине «Тамагавки», это, несомненно, усилит давление на Германию, которая до сих пор сопротивляется поставке Таурус. Этот шаг значительно меняет стратегический ландшафт, особенно в отношении Керченского моста и его будущего. Главным катализатором изменения политики Вашингтона является нарастающая гуманитарная катастрофа в Украине, которая является следствием массированных воздушных атак России на колонии зимы, говорит генеральный директор американской некоммерческой организации «Надежда для Украины» Юрий Боечко. Он подчеркнул, жестокость ударов, мол, они не случайны, а являются четкой продуманной военной стратегией, направленной на создание масштабной гуманитарной катастрофы именно тогда, когда зимняя температура начинает падать, пояснил Боечко. Пусть только сунутся. Калининград и Севастополь будут буквально уничтожены, если Россия нападет на НАТО. А все российские военные объекты будут стерты в пыль в первые часы. Слабо верится, но бывший командующий сухопутными войсками США в Европе генерал Бен Ходжи считает именно такой сценарий реальным. И об этом он говорит в интервью проекту «Вот так», отмечая, что столкновение России с НАТО не было бы похожим на войну в Украине. Он также подчеркнул, если бы страны НАТО были лучше подготовлены и сразу после начала полномасштабного вторжения четко предупредили Россию, что дадут Украине все необходимое, необходимое, чтобы восстановить ее суверенитет. Если бы это было нашей четкой целью, ситуация была бы совсем другой, и Украина оказалась бы в другом положении. И хорош же говорит, бояться российской ядерки. Если бы Россия в 2025 году напала на Польшу так же, как она напала на Украину, ее уничтожили бы силы ВВС НАТО и сухопутные войска Альянса. Можно быть уверенным, Калининград был бы ликвидирован в первые часы. В первые часы Калининграда нет. Все российские объекты уничтожены, любые российские военные объекты в Севастополе тоже. Так что прямые сравнения здесь неуместны. В 2014 году, когда началась война, Европа, США и Канада в целом поддерживали Украину. Но многие страны все еще были слишком зависимы от России в поставках нефти и газа. Люди говорили, да не драматизируйте, Россия важная страна, у нее есть ядерное оружие. И мы тогда еще в 2014 году не смогли четко дать понять, что российская агрессия не останется безнаказанной. Даже минские соглашения оказались фарсом. Никакие санкции не изменили поведение России. У нее не было уважения этих мер. Если бы НАТО было лучше подготовлено и сразу после начала полномасштабного вторжения четко предупредили Россию, что дадут Украине все необходимое, чтобы восстановить ее суверенитет, будь это нашей четкой целью, Ситуация была бы совсем другой, и Украина оказалась бы в другом положении. В то же время мы упустили годы на разговоры в духе, а если Россия применит ядерное оружие, возможно, нужно вести переговоры. Мы должны договариваться о выходе России с украинской территории. Пока же Путин не намерен останавливаться, по крайней мере, в войне против нас. И, развязывая себе кровавые по руки, все сильнее стягивает удавку вокруг шеи своего народа населения. Кремль нашел способ бросить на войну еще 2 миллиона россиян. Российские власти готовятся привлечь к службе в армии огромный мобилизационный резерв Минобороны РФ, который был создан указом Путина в 2015 году. В понедельник правительство РФ одобрило законопроект, который разрешит президенту России использовать резервистов без объявления военного положения и мобилизаций в контртерроризме террористических операциях и военных конфликтах, в том числе за рубежом. И это позволит задействовать для нужд армии РФ до 2 миллионов человек, сообщил РТВАЙ, первый зампред Думского комитета по обороне Алексей Журавлев. Мы ведь ведем самые настоящие, весьма масштабные боевые действия, но при этом официально война не объявлена. И эти юридические тонкости ограничивали возможность для маневра для Минобороны. Сейчас они устранены, сказал депутат. Речь идет о людях, которые добровольно служили в армии, получая за это довольствие, различные выплаты и льготы, а теперь находятся в резерве. Также получая за это денежные доплаты и льготы. Этих людей будут привлекать в гораздо большем количестве случаев, чем раньше. И это вполне нормально, особенно учитывая ситуацию, в которой сейчас находится наша страна, подчеркнул Журавлев. Согласно законопроекту, для резервистов будут проходить специальные сборы для выполнения задач в области обороны сроком не более двух месяцев. Соответствующие поправки будут внесены в законы о воинской обязанности военной службы и о статусе военнослужащих. Изменения касаются только граждан, заключивших на добровольной основе контракта о пребывании в резерве и не распространяются на пребывающих в запасе, пояснил РБК зампред правления Ассоциации юристов России Игорь Черепанов. При этом задачи, в которых будут задействованы Резервисты могут быть самыми разными, вплоть до Украинского фронта. В законе есть пунктик об использовании резерва за пределами России. Это касается, например, Сумской или Харьковской области. Там и тут боевые действия, но они до Юры находятся за пределами нашей страны, сообщил глава оборонного комитета Госдуры РФ Андрей Картополов. Инициатива выглядит как страховка. На случай, если мобилизацию завершат, и людей потребуется больше, чем можно набрать в рамках призыва, сказал агентству основатель проекта Дити лесом» Григорий Светлин. Кажется, они просто себе развязывают руки, как бы еще и таким способом дают себе свободу действий. По действующему законодательству россиян, состоящих в мобилизационном резерве, можно привлекать к реальным боевым действиям только в рамках мобилизации. И для этого нужны комиссии по мобилизации, которые не действуют с 2023 года, отмечает правозащитник Артем Клыга. Мы видим, что власти избегают второй волны мобилизации, поэтому им нужна иная процедура, в рамках которой они смогут использовать мобилизационный резерв, сказал Клыга. По словам Картополова, в мобилизационном резерве состоят люди, которые либо имеют учетную воинскую специальность, либо те, которые подписали с Минобороны контракт. Они подписывают Контракт получают за это определенное денежное вознаграждение и продолжают исполнять свои рабочие обязанности на гражданке. На случай необходимости подлежат первоочередному приглашению военный комиссариат и направлению на сборы на другие различные мероприятия объяснин Картополов и добавил, что сейчас в граничащих с Украиной регионах находится множество граждан, состоящих в мобилизационном резерве. Согласно указу Путина о создании моб-резерва, в него включаются люди, заключившие контракт с Минобороны. Первый из них заключается на три года. Резервисты ежегодно проходят военные сборы. На это время за ними за закрепляются рабочие места, работодателям выплачиваются компенсации за отсутствие сотрудников. Путин давно уже пытается силой и шантажом заставить резервиста воевать за свои имперские амбиции. Пока им удавалось выкручиваться, но если начнут ущемлять еще больше и грести всех, последствия для Путина будут на самом деле необратимы. Рассуждаем вместе с публицистом, писателем Ростиславом Мурзагуловым. Путин и компания давно уже ищут какое-то такое секретное оружие, или как в интернетах шутят, вундервафлю. Да, звучит это страшно. Два миллиона человек теоретически вот завтра же можно взять и бросить на войну с украинцами. Потому что они, грубо говоря, военно обязаны. Они когда-то служили в армии, и они подписали соответствующие значит, документы, по которым они обязаны по первому же зову явиться и идти там, где скажет его родная страна. Нужно ли пугаться этого украинцам? Ну, пугаться этого теоретически, конечно, можно, но я бы не советовал это делать, потому что кто такие эти люди? Эти люди – это на самом деле те, кто вообще на войну совершенно идти не спешили. Это я говорил с человеком, который закончил срочную службу, и которого обрабатывали на предмет, что надо пойти заключить контракт и идти на СВО. Человек не пошел, и у него потом дома был большой праздник по этому поводу, собралась куча родственников, и все говорили, какой ты молодец, какой ты герой, что не поддался этому давлению и не ушел туда. И, соответственно, сейчас, если вдруг Путин подаст свисток в свою команду относительно того, что отдавайте а резервисты все ко мне, слушай, но ну, если бы они хотели воевать, они бы уже там воевали. Кроме того, в России уже не хотят идти умирать за Путина, даже за миллионные выплаты, констатирует глава благотворительного фонда Русидящая, журналистка Ольга Романова. Пока что работает акция «Приведи друга, то есть обманутого алкоголика или бомжа. Вот какое оно лицо армии Маньячелы. Да, конечно, Россия регулярно э, поставляет живое. Сейчас начался последний осенний призыв в армию. Нет сомнений никаких, что вот эти вот э, первогодские, 18-летние, в основном, они многие из них окажутся на фронте, э, потому что обманут, то, что контракт подпишут и так далее, и так далее. То есть считаешь, что они проходят школу молодого бойца и все окажутся там. Но этого же мало. Э, заключенные в колонии уже опустели, да? берут уже из СИЗО, берут уже всех подряд совсем. Обратите внимание, поднялись еще выплаты не только, не только тем, кто собирается подписать контракт, но и наша любимая акция Приведи друга в некоторых регионах достигла до 100 тысяч рублей. Большие деньги. Большие деньги для России, вообще большие деньги. То есть, а что ж приведи друга? То есть, приведи бомжа, приведи человека с ментальными особенностями, которого уговоришь, обманешь, приведи собутыльника, который с все подпишет, приведи, бог знает кого, только сдай. На этом фоне мы нашли весьма подходящий сценарий будущего для бункерного. Президент Мадагаскара Андрей Радзуалина сбежал из страны на французском военном самолете из-за протестов. 12 октября Радзуалина заявила о попытке незаконного и насильственного захвата власти. Незадолго до этого стало известно, что часть военных перешла на сторону протестующих, которых возглавляет движение, называющее себя поколение Z Мадагаскара. Его участники требовали отставки президента на фоне продолжающихся с конца сентября массовых выступлений. Когда власть превращается в идола, народ рано или поздно серьезно восстает не только против правителя, но и против самого культа подчинения. Джон Стюарт Миль, британский философ. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Приходите к нам завтра. Пока подписывайтесь на YouTube 24 на мой YouTube «Узлова Токс». Подписывайтесь, приходите. Вас все больше, уже более 4000. тысяч. Спасибо каждому. Берегите себя. Увидимся и победим.